Всем привет, меня зовут Аня, и сегодня обсуждаем тему серьезную. Говорим о манипуляциях на телевидении, да и в целом о манипуляциях в прессе. Совсем недавно в России произошел скандал. Журналисты разоблачили проект «Экстрасенсы». Как оказалось, для тех, кто не в теме, экстрасенсы не настоящие. Через стенку людей не определяют, воду не заговаривают, ну и так далее. Как оказалось, этим людям сценаристы, режиссеры, помощники все подсказывают, и все идет по четкому сценарию. Для меня это новостью не стало. Конечно же, все проекты с приставкой «шоу» предполагают работу по сценарию. Сразу же хочу отметить, что я ни в коем случае не оправдываю людей, которые создавали проект «Экстрасенсы». Потому что если мы понимаем, что это все подстава, и не верим им, то люди повзрослее, скорее всего, верят и в итоге несут свои деньги гадалкам и этим же экстрасенсам. Поэтому ребятам, конечно, большой минус. Но сегодня я поговорю о другом и разберу эту ситуацию немного с другой стороны. Такое расследование можно сделать на любой проект с приставкой «шоу». И меня поражает то, что люди внутри медиа, в принципе, понимают, как это работает и как создаются такие шоу. Поэтому, когда эти люди выпускают подобные расследования, для меня это еще раз напоминает какую-то заказуху. Теперь о том, почему о любом проекте с приставкой «шоу» можно сделать такое расследование. Например, мы вспоминаем различные талант-шоу и, конечно же, свято верим в то, что все те люди, которые приходят на кастинг, приходят туда по собственному желанию, потому что всю жизнь мечтали, и, конечно же, их не приглашают предварительно на эти кастинги. Естественно, мы верим в то, что судьи не знают о том, что эти люди придут, и неожиданно реагируют на тех людей, которые приходят. Конечно же, мы верим в то, что действительно к концу кастинга судьи устают и ждут, ну когда же выйдет на сцену этот талантливый человек, бабах, и тут он выходит. Ребят, ну реально, но мы же понимаем, что это все сценарий, что людей приглашают заранее. Почему? Потому что этому проекту нужны рейтинги. Потому что без предварительной подготовки есть 1% вероятности, что этот проект или этот выпуск в итоге получится интересным. Дальше вспоминаем любое шоу, которое вам симпатично, от «Фабрики звезд» до любых кулинарных шоу, где герои взаимодействуют активно друг с другом, соревнуются друг с другом, либо живут вместе какое-то время. Вы, наверное, замечали, что в таких коллективах всегда есть определенные типажи людей. Да, и это тоже не просто так. Их подбирают туда по типажам, по особенностям характера, чтобы они интересно взаимодействовали друг с другом. Это и называется шоу. Например, там всегда будет какой-то фрик, какая-то девочка, которая все время плачет, мальчик или девочка-мажор, какой-то неудачник, над которым все смеялись всю жизнь, какой-то комик, который всех веселит. То есть, в принципе, типажи всегда одинаковые, и их используют, чтобы, опять же, как я сказала, они как-то весело и интересно друг с другом взаимодействовали, не понимали друг друга, дружили друг с другом. В общем, это норма. Называть ли конкретно это манипуляцией, решать вам. Но говорю вам с вероятностью в 100%, что у каждого подобного шоу есть конкретный сценарий и очень серьезная подготовка в плане людей, которые там участвуют. Опять же, обижаться ли на эти шоу и на сценаристов, решать вам. Но с другой стороны, вам показывают по факту телесериал. Просто называют это там каким-то определенным проектом. Но ситуация гораздо серьезнее с новостями, потому что вот новости формируют наши взгляды на вещи гораздо серьезнее. И о новостях мы поговорим дальше. Если мы, люди образованные, привыкли проверять информацию из нескольких источников и, в принципе, понимаем, почему то или иное издание, тот или иной телеканал перегибает в ту или другую сторону, то есть люди, опять же, старшего поколения зачастую, которые действительно верят в то, что показывают и в то, что говорят. Манипуляции в новостях бывают разные. Сейчас я очень топорно вам объясню, как можно манипулировать, но зато понятно. Например, когда телеканал делает сюжет о том, что во Франции огромные налоги, очень сложно платить, все страдают, невозможно жить, и вообще там жить некомфортно. А вот у нас в стране все гораздо лучше. Посмотрите, покажут вам графику, какие у них большие налоги, какие у нас маленькие, насколько у нас хорошо.
но забывают упомянуть, какая разница у нас в зарплатах и в уровнях жизни. Это топорный пример, но он, в принципе, очень-очень яркий и понятно объясняет, как могут манипулировать телеканалы. Вы спросите у меня, ну, сами же журналисты не могут манипулировать, там есть эксперты, которые действительно доказывают, что вот, посмотрите, во Франции плохо, а у нас в стране хорошо. Но, честно, найти нужного эксперта вообще не проблема. Ребят, когда-то я снимала человека, который чихал 10 раз в минуту и извинялся, и говорил: простите, я так общаюсь с духами. Я видела очень разных и очень странных людей, поэтому найти нужного эксперта не вопрос. Отдельный просто том, отдельная книга – это опросы. Манипуляции в опросах – это вообще классика жанра. Уверяю вас, насобирать нужные ответы у людей вообще не проблема. Иногда люди комментируют самые дурацкие и глупые вопросы. Более того, иногда могут ответить на них так, как нужно. Пример тому один из последних выпусков Леши Дурнева, когда он, называясь журналистом телеканала «Россия-1», задавал людям на улице максимально глупые вопросы. Верхняя палата лордов России запретила шумно сливать воду после 10 вечера. Ну и дальше спрашивал у людей, как они считают, насколько важно защищать экологию. То есть главное в конце задать адекватный вопрос, а то, что вы будете говорить в начале, вообще никто не слушает. И реально люди мало того, что комментировали, они поддерживали этот якобы закон, который инициировала Верхняя палата лордов России. Ребят, мы же все понимаем, что это бред, но он нашел целую кучу людей, которая реально на это отвечала. Кстати, ссылку оставлю в комментариях на этот выпуск. Поэтому опросы – это самый легкий вариант для манипуляций. Следующий вид манипуляций – это неосознанные манипуляции от журналистов. Это когда журналист просто симпатизирует одной стороне или какой-то конкретной тематики и перетягивает сюжет на другую сторону, которая ему симпатична. Тут в этом случае поможет только грамотный редактор, который скажет: «Воу, ты делаешь неправильно, давай соблюдать все-таки золотую середину». Говорить о манипуляциях можно долго, манипулировать можно всем. Экспертами, опросами, хронологией, историческими данными, интонациями. И есть телеканалы, которые в этом реально профи. Поэтому оставим эту работу им и попытаемся объяснить, почему же мы сталкиваемся с манипуляцией в СМИ. Ответ очень простой и, к сожалению, крайне грустный. Чаще всего журналисты манипулируют какими-то фактами из-за владельца того или иного издания либо телеканала. Итак, кто владеет чаще всего телеканалами? Конечно же, олигархи, политики, люди около политики. Мы же понимаем, что владеть телеканалом – это выдавать ежемесячно огромные суммы на его содержание. Мы же понимаем, что практически все известные нам телеканалы дотационные, они не приносят никакую прибыль. Теперь следующий вопрос. Какой смысл владеть вот такой махиной в виде телеканала и не использовать ее в своих целях? Конечно же, никакой. То же касается и изданий. Большие, качественные, раскрученные издания тоже стоят немалых денег. Что же делать в такой ситуации? Да, я вот тут нагнетала все это время, а теперь же должна вам дать какой-то ответ и какой-то выход. Да, выход есть. Начнем с первого вопроса, ответ на который я хочу увидеть в комментариях у себя под видео, буду очень вам благодарна. Готовы ли вы и ваша семья ежемесячно платить за действительно независимый телеканал? Вот когда общество будет готово содержать независимый телеканал самостоятельно, вот тогда в наших странах будут появляться телеканалы вроде BBC. Ну а пока мы не хотим этого делать, вот будем иметь такую ситуацию. Идеальный вариант, конечно же, находить для работы телеканалы, которые содержатся за счет грантов. Мы понимаем, что гранты – это программы, в которых побеждают те или иные медиапроекты, не обязательно медиа, раз уж мы говорим о телеканалах. И на тот или иной проект, на определенные программы, чаще всего это Европейский Союз, либо Америка, выдает большое количество денег, какую-то определенную сумму. Но это не просто выдача денег, потому что вы такие хорошие, придумали классный проект. Нет, там есть серьезные условия, которые нужно выполнять, там есть определенная тематика, которую они поддерживают и так далее, и так далее. О грантах можно говорить отдельно. Но гранты – это хороший вариант для независимого телеканала.
Но если вам все-таки придется поработать на частном телеканале, на телеканале, который принадлежит какому-то политику, единственный выход для вас — это какая-то ваша внутренняя позиция, внутренняя честность к вашим зрителям. Тут мы говорим о журналистской этике. И да, это возможно, потому что я знаю многих журналистов, которые сейчас являются сотрудниками таких телеканалов, и они стоят на своем, стоят на золотой середине и никогда не манипулируют фактами, особенно в сторону инвестора телеканала. Напоследок хочу вам рассказать интересный момент уже об изданиях, если будете выбирать для работы себе именно издание, а не телеканал. Однажды мы с моими коллегами ходили на лекцию главного редактора издания The Village, и он рассказал интересный момент о финансировании издания. Итак, он сказал, что идеальный вариант финансирования для любого медиа – это реклама. Почему-то нам всегда кажется, что там много рекламы, это неправильно, это плохо, и мы как-то негативно относимся к таким изданиям и таким телеканалам. Но на самом деле это прекрасно, потому что издание зарабатывает исключительно на рекламе и показывает вам честный контент. Поэтому еще один отличный вариант – это сотрудничать с изданиями, которые работают на самоокупаемость, которые окупаются за счет рекламы и никому не принадлежат. Я все видео упоминаю какой-то журналистской этике, которую призываю вас соблюдать, да, действительно это делать нужно. Если хотите, я могу записать отдельное видео о том, что такое журналистская этика и какие основные правила той самой этики существуют. Спасибо вам за то, что вы смотрите мое видео. Мне кажется, что именно так вместе мы повышаем медиаграмотность и нашу, и население, и повышаем, в принципе, уровень журналистики. Я думаю, что это очень здорово. Еще раз спасибо вам большое. Хорошего вечера.